Есть древняя поговорка: лучше дюйм практики, чем фут проповеди. Она относится к проповеди, проповедуемой самим телом, посредством действия, а не слов. Проповедь слов и фраз – это палец, указывающий на луну, кулак, стучащий в дверь. Цель – увидеть луну, а не палец. Открыть дверь, а не сам стук. Пока эти вещи достигают своих целей, они хороши. Целью жизни проповедника Будды было не превращение слов и фраз. Алмазная сутра сравнивает его проповеди с плотом, который является лишь инструментом для достижения дальнего берега. Проповедь, которая является инструментом, может быть отброшена со временем. Но настоящая проповедь, которая не отбрасывается, это проповедь самого тела. Что касается того, что это за проповедь, истина ее очень глубока, но на простом языке это означает, что другие получают правильное вдохновение от этого человека. Говорят, что когда бодхисаттва продолжает свою духовную практику в течение 3 кальпа-эпох, он или она становятся достойными, чтобы стать Буддой. Через 100 эпох их облик становится величественным. Это не означает ничего внешне великолепного, но это означает, что при оказании помощи другим первостепенное значение имеет то, каким образом это делается, и через силу мудрости и сострадания в них проявляется особое достоинство и нежность. Созерцая форму бодхисаттв, таких как Канон и Дзидзо, Авалокитешвара и Кшитигарбха, сердце человека становится каким-то смягченным, но вместе с этим есть что-то внушающее благоговение, которое нелегко выразить. Когда человек постоянно ощущает это внутри себя, это естественным образом отражается на его внешнем облике, и он привлекает к себе любовь и уважение окружающих. То, что дает нам вдохновение, это проповедь действия бодхисаттв. Они обладают силой делать это, не произнося ни слова. Но это не должно ограничиваться Буддами и бодхисаттвами. Для религиозных и других учителей, для всех, кто стоит у власти, будь то над многими, как глава семьи со многими иждивенцами, или как работодатель одного мужчины или женщины, это имеет первостепенное значение. Проповедь – это не то, что Будда сказал давным-давно, или что сегодня вещают с кафедры. Проповедь слов – это своего рода рекламный фейерверк. Но настоящая проповедь – это когда работодатель действует как правильный работодатель, рабочий – как правильный рабочий. И так далее с торговцем и чиновником. Все вещи, собаки и кошки, деревья и трава, одушевленные и неодушевленные вещи также должны указать свой правильный путь. И пока они следуют ему без колебаний, это проповедь действия. Об этом говорится в стихотворении Сонтоку. Без голоса и ладана небо и земля вечно повторяют неписанное писание. Человек по имени Рюн прозрел, когда увидел цветущий персик. Кюген, когда услышал удар камня о бамбук.
Известны случаи, когда люди, достигшие зрелости в духовном обучении, затем обретали просветление, видя летящие лепестки и опадающие листья осени. Сам Будда испытал великое постижение, увидев сияние утренней звезды. Точно так же горы и реки, солнце, луна и звезды каждое утро и вечер произносят проповедь, чтобы привести нас к осознанию. Мы должны понимать, что простое, суровое порицание других никогда не бывает эффективным. Пусть каждый из нас придерживается своей собственной роли и играет ее должным образом. Тогда красота проявится спонтанно. Это затронет высших и низших, и поведение изменится на гармонию и добродетель. Поскольку я — это творение ума, и хорошее и плохое тоже исходят от ума, или, скорее, соответствуют духовной красоте или уродству человека. Первое, что нужно сделать, это тренировать ум. Тренировка создает очарование и силу, которые проявляются внешне и воздействуют на других. В духовном воспитании есть различные пути и средства, но главное – это вера. Вера человека может быть истинной или ложной, правильной или ошибочной, поверхностной или глубокой, высокой или низкой и так далее. Когда в нас зарождается эта благоговейная вера, наша повседневная ограниченная природа сама по себе начинает сиять светом сострадания, и красота и сила истинного сердца прорываются наружу, и мы движемся в гармонии со светом Будды. Когда это происходит, добродетели тела Будды всегда пребывают в нашей груди, и Будда пробуждает нас к действию с головы до ног. Такова жизнь веры, и в ней каждое происшествие является проповедью действия. Те, в чьих сердцах нет света, всегда пребывают во тьме, в которой сотни демонов приходят и уходят. Под их влиянием жизнь превращается из тьмы во тьму. Небесные установления нарушаются, и возникает много страданий. Вера очень важна для людей, и она дается нам религией. Существуют также различные религии, но в Японии буддизм существует непрерывным потоком уже более 1000 лет и глубоко проник в жизнь людей. Если мы живем с верой в путь и в духе бодхисаттвы проповедуем проповедь действия, мы демонстрируем проповедь без слов людям всего мира. И это является высшей задачей на сегодняшний день.